пока до свидания ну такие там блин, как его снять такой ящик огромный ой, еще не все понятно это такие мусорка вот такая короче с мусором здесь жопа бачите Но девушка тоже повезла мусор ну вернее она тоже мусор выгружала здесь почта видите да. ящички тут почту забирать можно нужно. И вот такой лес. И в этом лесе живут люди. Так <laughs> что Валя теперь с дикого лису. Все, как вы сказали. Так что Валя теперь с дикого лису. Все, как вы... Все, как вы говорили. Все правильно теперь. Я живу в лесе. Мы едем в Пабликс. Да, Паблик? в Пабликс. Пабликс. Пабликс едем. Вот буквально вот так мы живем, и тут, блин, на сюда пешком могу ходить. Есть Алги. Я хочу в Алди это сходить еще. Бо вы казалось, что это тоже какой-то европейский бренд. Но Стив почему-то его не любит. Я сука говорила, давай, у Мари проезжай, а Венгер... он вот так. Не знаю, что. у него, у него не, наверное, не, не хороший опыт в этом магазине. Я, все равно зайду. я взагалі планую сюди пройти з пішочком. Я там вже знайшла стежечку вдоль озера, там где-то минут 10 і я оце буду тут в цивілізації. І тут треба облазиться, обдивитися, що до чого. Тут все-таки є цивілізація. Якісь магазинчики, щось подивлюся. даже там возле нас вот это доллар фри чеван доллар стор ну короче там ты всякие дешевые штучки вот это ну в таком шоу это я не знаю, я люблю порыться там. ну что для дома всякие знаете при бамбусике подавлюсь ну все уже шторм прошел это все закончилось можно идти теперь ходить пешком симпатичный, манюнький, холёсый. Такие у нас пабликс, в пабликс. Сейчас утро, поэтому людей нету. Вы там пишете, до люди. На работе люди. Ну, просто взять покушать. Вот вам типичные американские торты. Бисквита много, крема мало. И то не крем, то не крема помадка такая судья но зато такие бисквиты вот эти вот они вкусные вот сам бисквитик он пропитан он сочный но это очень очень сладко ой этот как его? морковный цвет вот такие кексики Но я их не пробовала. Я думаю, что это ну так, ну, наверное, не очень вкусно. Я не знаю, может вкусно. Выглядит симпатично, правда? Гляньте, как много. Ну кто-то все это купляет. Ну оно ж выдно, что оно жирное, с красителем, ужасно. Кто это покупает? Кто? Совсем ничего так. Булетик симпатичный. Очень даже. Но вот это, конечно, ужас. Вот это ужас. И вот это. Я не знаю. Мед. Джорджия Гранде. Ай, какой-то интересный мед, правда? Все уступилось. Стив будет что готовить сегодня. Сегодня пятница. Friday today. Стивен Вилл. Will... Хорошо. Хорошо. Стивен Вилл сам кукин. Да. Some cooking, some relaxing. Relaxing. Мужчины все правильно сформировано. Ну, вот это называется здоровая психика. Он знает, что женщину нужно накормить, склонить к сексу. Хорошо. что? слово не знаю. И все. И ТВ. А то вы кажете, серед ночи проснулась, и давай его теребить. Он же должен работать. Потому что в пятницу можно было за что-то скупиться. И потом будет... Все будет. Не надо спешить. В наши годы уже не надо спешить. Бачите, какой у нас сегодня красивенький? Фиолетовый. Стивен, ты лайк мои этот. Ну, какой. Да, красивый. Из колор. Из курпу. Видите, как красиво подходит. Все, ураган закончился. Хураган Хелен закончился у нас, по крайней мере. Он пошел на, тенни, на Теннесси. И нам можно расслабиться приехали в хорошие погодные условия. Не ношу. Ну, вот такие в Америке, бачите, проблемы. Ураганы, торнадо. Sometimes. Sometimes? In, in Georgia? Every state in America has tornadoes. Каждый штат, и в каждом штате есть, есть торнадо. But the south has a lot of tornadoes. Оклахома и Теннесси и Оклахома Теннесси имеют много тарнад. Оклахома Теннесси. Что ты сделаешь? Алабама, Миссисипи. Алабама, Миссисипи. Так что лучше жить в Украине, у нас нет торнадо. Нет, бывают иногда там какие-то порывы ветров, да, у нас такое тоже бывало, помню, как я на Игуке жила. дерева там позносили, ну, ветер за ночь. Вот тут 9 квартал всегда, на месте дивляться, 9 квартал вечно затопленный после дождя. Ну, конечно, вот эти все катаклизмы не сравниваются с тем, что тут творится.